Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что ждете прямые эфиры. И Андрей Золотарев по пятницам, как всегда, вживую. Андрей Владимирович, здравствуйте. Здравствуйте, Александр. Добрый вечер, зрители. Знаете как вживую, но, как это, из потемок. Потому что хоть и гигаватт электроэнергии Свериденко освободила, все в последнее время что-то освобождают. ВСУ Купянск, да, освобождают. Кто-то освобождает лишние деньги, кто-то в общем, по-разному у всех, что называется. Но цвета нет. Поддержите, пожалуйста, лайком, подпиской на канал Андрея Золотарева. Напишите свой вопрос, это там целое дело, можно заблаговременно и в клубе зрителей Шелеста написать, и в сообществе YouTube оставить, и в чате, но только дождавшись сессии вопросов и ответов, потому что на протяжении эфира будем беседовать, вопросы улетучатся. Спасибо всем большое за поддержку и за то, что пользуетесь QR-кодом, суперстикерами, суперчатами, это помогает и поддерживает канал, тем более перед Новым годом. Знаете, Андрей Владимирович, начать наш разговор я бы хотел с главного. Абсолютно закрученная интрига. А что ж там ждет Зеленского Мар-а-Лаго? На этом фоне активно пропихиваются выборы. Арахамия сподобился, вышел в телемарафон и говорит: слушайте, будем гибридное делать, будем, значит, и в ДИЕ, и несколько дней, и, в общем, давайте, и как бы и участки, где возможно. В связи с этим опрос нашего сегодняшнего эфира, он звучит так. В каком случае Россия пойдет на временное прекращение огня? Эксиос сегодня забросил такую интересную удочку, говорит, мол, ради референдума да, по территориям, пожалуйста. Так вот варианты. Если Зеленский уйдет в отставку, будет прекращение огня для того, чтобы перетрусить, переформатировать правительство. Референдум о территориях, как Эксиос пишет. Отвод войск из Донбасса. Выведут войска, и для того, чтобы там зафиксироваться, передислоцироваться, окей, пауза. Или прекращение огня не будет вовсе. Будут воевать до последнего, не знаю, вот этого чернильного пятна на подписях уже конкретного договора. Увы, я пессимист, и пока никаких признаков того, что по какому-то из большинства этих вариантов будут развиваться события, не вижу. Я пока вижу, что переговоры будут идти, а война будет продолжаться. Вот, такова диспозиция на сегодняшний день. Может быть, нас после визита Зеленского в Мар-а-Лаго ждет сенсация, может быть, подъемочку, как подобно тому, накануне 2019 года Зеленский, как чертик из табакерки, выскочил, взорвал все предвыборные расклады. Вот, может, он выйдет и скажет: я устал, я ухожу. Вот, я сделал все, что мог, я устал, я ухожу. Вот, как-то так, но, знаете, честно говоря, мне в это не верится. Пока идет подготовка, ни шатка, ни валка подготовка к выборам. Пока заговорили о референдуме, что является нонсенсом, ведь даже Андрей Магера, который бывший зам, исполняющий обязанности главы Центральной избирательной комиссии, резюмировал о том, что это как-то неконституционно. У президента есть конституционные полномочия подписывать международные договора, а чтобы их имплементировать в законодательство, есть Верховная Рада. А референдумы здесь не предусмотрены от слова совсем. Но поскольку нами правят представители Криворожской школы экономики и права, то действительно мы движемся навстречу гибридным выборам и гибридному референдуму. А референдум — это не что иное, как прикрыть свою задницу от политической ответственности, взвалив ее на народ. Ведь, да, референдум красиво звучит, но никто с нами же не советовался, когда была большая приватизация, когда запустили на распродажу землю. На что Дмитрий Джангиров справедливо отмечал, то, что земля — это как бабушкино серебро, которое можно продать только один раз. Никто с нами не советовался. А тут
такой же широкий жест. Но это явно из разряда потянуть время, попетлять. И да, на этой неделе Зеленский озвучил свои 20 пунктов. Ну, сделал так. Я думаю, я представляю, какая была мина на лице у Трампа, когда ему принесли эту новость. Ведь тут и грубое нарушение политеса. И ранее, когда министр армии США Дрискл приезжал в Киев, он просил воздержаться от излишней публичности, от заявлений, разглашений нюансов этих переговоров. Ну, а тут выходит Владимир Александрович и вываливает 20 пунктов, а дальше Лемонт их расширяет, интерпретирует. Ну, я так подозреваю, что это было обсуждено. Европейские партнеры вдохнули потужности у Владимира Александровича, и он понял, что вот оно счастье. И вроде бы деньги дают, хотя еще, ну, пока не дали, но есть решение, как его реализовать, еще вопрос. Вот. И появилась возможность еще попетлять и потянуть время, чем Зеленский благополучно и воспользовался. Ведь выборы, референдум, это все позволяет растянуть время. А что надо нашим европейским друзьям? Растянуть все время Так, до а следующего. зачем? Ну вот смотрите, давайте будем как-то реально смотреть на вещи. Реальное, ну вот скандалы просто обрушиваются на страну. Ну, значит, прям можно потоком, можно весь эфир посвятить этим скандалам. Ну, во-первых, да, там, гуляй поле. Командный пункт был покинут без боя из-за паники личного состава и небрежных действий командиров. Понимаете? Ну, вот это вот один из командиров говорит. По его словам, бойцов было достаточно, чтобы отбить атаку. Средства носителей информации не были уничтожены. Ну, это же на самом деле лютый позор. Просто у нас как-то так это все Стерненко, конечно, раздувает, и все как-то, да, ну ладно, Стерненко, он там, ему выгодно, он там дроны собирает. Нет, это с точки зрения людей военных, это позорище. Ну, то есть... Слово. За это отдают под суд, а в 41-45 году за такие проколы, если не сказать грубее, ставили к стенке. Ведь там, ну, полагаю, что там, понятно, не топ-секрет, но явно секретная информация, поскольку средства связи, рации, компьютеры, я так полагаю, что это большой подарок россиянам. И вопрос, что там делала 102-я бригада ТРО, правда, ну, там стальная и так далее, но насчет стали в бригадах ТРО очень большие вопросы. Ведь ни разу же военные, потому что по большому счету это легкая пехота, которая не предназначалась для того, чтобы ставить в первую линию. И понятно, уже не раз, как это было перед наступлением на Авдеевку, как раз продавили вот такую, ну, не в первый раз как раз фронт рвется там, где стоят ТРО. Не потому, что там трусы, но, во-первых, качество подготовки личного состава, вооружение намного слабее, чем у механизированных бригад, чем у десантно-штурмовых бригад. И это дает возможность, создает возможности для противника. Что и произошло и в этот раз. Но наихудшее то, что по какому сценарию все это, когда этот КСП находился в 700 метрах от линии фронта. И когда заметили о том, что российские военнослужащие уже там буквально там на улицах недалеко, там, там же экраны на мониторах высветилось, но уже было поздно пить боржоми. И вот когда происходят такие вещи, вот тревожное ощущение того, что вот такой обвал фронта может случиться в любой момент. Вот мы с вами сидим, разговариваем, мы не знаем, что будет завтра, послезавтра, ведь под вот это жужжание и переливание из пустое в порожнее насчет того, как там двигаются переговоры, 20 пунктов плана, потерян Северск, бои идут уже в Константиновке. То есть потихоньку славянско-краматорская агломерация обкладывается. И да, там пишут духоподъемные посты о тактических победах там, под Доброполем, под Купенском, но это не меняет очень нехороший для нас стратегический расклад. И да, после Гуляйполя на очереди Орехово, там и до Запорожья 150 километров, там немножко больше, но все равно это рукой подать.
поскольку там степь, да, там вроде бы успели линии обороны под Запорожьем, но это угроза областному центру. Ведь что такое жизнь в областном центре, если туда начинают долетать пиви-дроны и кабы? Ну, мы все хорошо знаем. Ну, сегодня в Харькове прилетел каб. Ну, люди там по оживленной трассе, там двое погибших, пожалуйста. Андрей Владимирович, ну, кроме этих, конечно, скандалов, есть еще, собственно, действительно масса других. И важный момент, ну, в школе вы так затронули вот эту вот историю с фронтом. Какие-то странные от Зеленского исходят сигналы. Эти сигналы я считываю с начала этого года, который заканчивается. Значит, он и в обращении в своем, там, «Хай живе Беларусь» говорил, он и, собственно, как постоянно создает эффект присутствия. Ну, когда американцы с белорусами контактируют, договариваются, подарками, там, запонки подарил в этом году Трамп Лукашенко, спецпредставитель там уже есть, обмены, ну, как обмены, ну, отпускает, да, обмены это по-нашему, там, по-украински, Да, ну, это отпускает такой размен. Размен. политзаключенных, причем в таком большом количестве. Это все очень как такие жесты, очень красивые политические. Зеленский и там поспел. Но сегодня он говорит о том, что наше ПВО украинское обходят со стороны Беларуси. И к вечеру вот делает заявление, что в Беларуси на крышах обычных пятиэтажек россияне ставят антенны, другое оборудование, которое помогает наводить дроны на объекты западных регионов. Сегодня действительно примечательный эпизод, и даже об этом пишут и военные, о том, что били по железной дороге, которая ведет ну, Да. от Львовской железной дороги Киев-Ковель. И Киев-Ковель. в сторону Киева. Получается, что это, ну, вот, как бы грузы из Польши или вот эта польская граница по северу атакована. И поэтому понятно, почему Зеленский это заявляет, но он говорит, мы готовим ответ. Какой? Ой, как интересно. Что по крышам многоэтажек в Гродно, ну, увы, но Беларусь член АДКБ, военно-политический блок. То есть и тут, увы, как с территории Беларуси поехали российские танки в 22 году, так и сейчас там на крышах будут ставить вот эти антенны-ретрансляторы. Тут и плюс Орешник на территории Беларуси. Другое дело то, что ввязываться, растягивать линию фронта, ну, это для нас сделать что-то масштабное, это самоубийство в нашей ситуации. Поскольку резервов нет и не хватает и на существующей линии фронта, собственно, создавать очаг напряженности еще и на границе, это растягивать и без того скудные резервы. Но что-то действительно может произойти. К сожалению, ведь даже если не будут стоять вот эти антенны-ретрансляторы на территории Беларуси, ну вот если, опять же, Сергей Бескреснов Флэш, эксперт как раз по радиоэлектронной борьбе, по дронам, он говорит о том, что ну, фиксирует тот прогресс, который российский ВПК качественный прыжок за 3 года доточили как Герани, так и там, другие беспилотники. То есть, по сути, технологии позволяют превратить вот этот довольно тупой и неточный шахет по сути, вот, в изводе Герань в аналог FPV-дрона. То есть, когда он наводится в реальном времени на конкретный объект. И там, да, там 200 километров необходимо на дальность связи. Но, тем не менее, это превращается в оружие, к противодействию которому мы недостаточно готовы. Если оно, тем более, используется массированно, и бьет по конкретным участкам, ну, знаете, точность, увы, такая, что, да, вот на этой неделе поразили поезд, тепловоз, как раз именно на этой линии Киев-Ковель. Но тут же логика
войны такова, что надо думать о том, что мы можем противопоставить, а не чем мы можем насолить Лукашенко и Беларуси в этой ситуации. Это делу не поможет. Но, знаете, когда с 22 года у нас до сих пор пытаются бороться с дронами, с вот этими мобильными огневыми группами, да, это хорошо, но с изменившейся тактикой использования вот гераний и других летающих девайсов, это уже мало помогает. Ну, а что-то сделано. Ну, извините, на прошлой неделе погиб экипаж вертолета, который как раз вылетел сбивал вот эти российские беспилотники. Но, знаете, гоняться на F-16 или на вертолете за беспилотниками, которые стоят там несколько десятков тысяч долларов, это не самое разумное занятие. А то, что люди более не менее разбирающиеся в проблеме говорили о том, что надо закупать легкие штурмовики, типа вот бразильского Супер Тукана. Есть и аналоги, и более дешевые, и турецкие, и польские, но возы ныне там. Ну, тут Ну, в Одессе летает Як-52, Як-52, да, показывают там видео о том, что он охотится там на герани, но, знаете, это пока... ну, Як-1, а гераний и много. Да, Смотрите, тут такой момент. Тут же ключевая фраза «закупить». Сегодня прям сенсация дня. Выдали из «Украинской правды» журналисты материал, как они общались и искали Миндича, и Цукерманов. Значит, стычки были с охраной. охраной. Там другой авторитетный бизнесмен живет, ну, израильтянин. Это его охрана. Это не Миндич. Разобрали все по косточкам от того, какой там белковый коктейль пьет Цукерман, какие на нем часы. Миндич, собственно, на фоне моря. Причем он так говорит, война идет в стране, а мы тут вот на фоне шума моря, вы там меня запишете. Короче, этот комментарий, давайте так, аналитически ни о чем, но самый главный посыл, ну, типа, Рафик ни в чем не виноват, меня подставили. Когда, естественно, и там апелляция, что не разглашайте там мое место жительства, там, Ну, семья, слушайте, дети, ну, если так знаете. посмотреть на его заявление этого Миндича, так прям хоть к кране прикладывай, хоть прям, ну прям, представляете, прям жалко его становится, бедного, несчастного выгнали, выдворили, прям беда-беда. А что вы хотите? Те люди, которые трутся там у нас в верхах, они, ну, люди талантливые во всех отношениях. И рассказать о том, что меня оболгали, я ничего не виноват, они это сделают убедительно, со слезой на глазах, ну, просто хоть сердцу прикладывай. Но, увы, факты вещь упрямая. И в отношении Минича. Поэтому, ну, то, что он пребывает в Израиле, прекрасно понимает, что с земли обетованной выдачи нет. Ну, только в одном случае, если ФБР уже очень сильно попросит. Ну, что пока весьма проблематично. Так вот же, понимаете, в чем дело? Мы имеем очень интересную диспозицию. Конечно, Зеленский хорохорится, там Путина говорит, чтоб ты сканав от имени всех украинцев, он там делает ряд заявлений, он вроде у него все потужно, говорит с премьер-министром Карни канадским, в общем, все у него на мази, все отлично. Излучает уверенность, говорит после созвона с Кушнером и Виткофом, передайте, ребята пускай передадут. Ну, то есть Кушнер и Витков для него ребята, которые передадут Трампу. Ну, те, видимо, так передали, что его позвали в Мар-а-Лаго. Причем Да. Вот у меня вопрос, один риторический вопрос. Ведь ранее Трамп говорил о том, что если уже там все будет почти там на 90 с хвостиком процентов, вот тогда только, но учитывая то, что делалось на предыдущей неделе, ну, увы, и 90%. То есть это явно торпедирование трамповского плана, поскольку то, что 20 пунктов Зеленского несколько отличается от того, что выдавал Трамп. Ну, поэтому разговор может принять неприятный оборот для Владимира Александровича. Конечно, если бы это был просто корпоратив, другое дело. Владимиру Александровичу не привыкать к новогодним корпоративам, и тут, как говорится, он был бы в привычной ипостаси. Но я так подозреваю, что будут пытаться дожимать.
Что на означает нечто большее. фраза Зеленского, что мы можем что-то подписать с американцами? Смотрите, это очень стандартный и абсолютно понятный принцип, как американцы делают дела и как они могут выступить в этой роли. Они могут подписать все с Украиной, а потом это же Ну и подписать с поставить перед Россией. фактом. Но тут возникает другой момент. Зло, гигантская там зияющая пропасть между, ведь пока, ну разве что заявление о том, что на период референдума там возможно, а в остальном никаких уступок. Да, Путин тактически весьма умело лавирует, демонстрирует о том, что проблема не в нем, но пока он ничего заканчивать, похоже, не намерен. Нет, тут интересен другой момент. Может, эта вся игра и вот это опубличивание 20 пунктов, это действительно отвлечение внимания просто на негодный объект. Все просто берут и обсуждают там по пункту. А, Допускаю. простите, но сам же Зеленский говорил о том, что 90 там, процентов каких-то секретных протоколов к этим соглашениям. Короче, выглядеть все будет вот так, а подпишет Зеленский в Мар-а-Лаго другое. То, что в принципе соответствует духу Анкориджа. Мы сейчас в прямом эфире, буквально там час назад, вышел Рябков и прокомментировал на российском канале все вот эти, так сказать, танцы с бубном. Говорит, Да. это вообще другой план, это все абсолютно другое. Мы действительно как никогда близки к подписанию соглашения, но это не то. А если мы отступим, говорит Рябков, от духа Анкориджа, есть вероятность, что мы вообще ни о чем не договоримся. Конечно, конечно. Но вы абсолютно верно подметили, о том, что это может быть отвлечение на негодный объект. Все кинулись, как собака в кость сцепились, а за спиной как раз без лишнего шума и пыли на гора может появиться нечто совершенно иное. Но я скажу для наших турбопатриотов и, допустим, тех же э, сторонников армии новой веры, даже вот эти 20 пунктов, они их разнесли как тотальную зраду. А что будет, если будет дух Анкориджа реализован в том, о чем с оптимизмом говорил Рябков? Подозреваю, что это, ой, будет январь будет месяцем жертв. Но подождем, поскольку сохраняется интрига. И пока вот, мы можем только гадать. Но явно это будет какая-то поворотная точка. Либо Трамп махнет рукой, воюйте и дальше, а там я чуть попозже вернусь, а вы воюете. Но что-то да будет. Очень интересно. Сегодня прошла новость. Я ее вот прям... И многие прям удивились. Прям выделили себе. А, простите, пожалуйста, но оказывается, в России есть секты Зеленского. 70 Ну, человек собрали в Петербурге, причем там профессура, все как положено, преподаватели, они разные регионы, ну не только с Петербурга, а из разных там регионов Ленинградской области. Получается какая-то очень интересная история. Они там, вообще это какой-то духовный рост, вот эта вся, ну скажем так, история проповедничество, за все хорошее против всего плохого, личностные какие-то качества, в общем, молитвы. Но в молитвах есть упоминание Зеленского, а сами эти люди, да, они как бы из Украины и объединены по этому принципу. Значит, зачем это делается? Кому это выгодно? И действительно ли, вот понятно, что на видео там заходят представители спецслужб, да, они там маски, все там, ну, как бы оцепили эту аудиторию. Но действительно ли в таких сектах и воспитывают вот этих там девочек, мальчиков, мужчин, женщин, которые там по телефону или на там телеграм или ватсап связи с кем-то потом несут бомбы, несут пластид, или это какая-то вот другая, так сказать, в не, ну, кавычках, мягкая сила? я не думаю, что это мягкая сила. Как раз это очень такая идеальная среда для поиска потенциальных объектов для вербовки для спецслужб.
Ну, у нас есть подобного рода такие, ну, секты не назовешь, ну, такие группы там личностного роста, там Майкл Роуч, там, ну, что вспоминать. Но я не слышал, чтобы там за здоровье Путина молились. Ну, это явно. А учитывая, тем более, что неудивительно, что Питер всегда был такой полиберальней, прозападней и пооппозиционнее по отношению к власти. Ну, это с одной стороны. С другой стороны, Питер и кооператив озера, и Медведев, и Путин. Не будем забывать, где они встали на ноги. Но еще раз говорю, что подобного рода группы – это такой идеальный объект для вербовки. Потенциальные объекты вербовки среди участвующих. Ну, и не все, но а с другой стороны, для ФСБ это прекрасный повод там отпиариться, показать в том, что враг не дремлет, вот даже северной столицы, и вот такие, а мы, как говорится, блюдем, стоим на страже госбезопасности. Ну, все, каждый при своем. Но я думаю в том, что учитывая специфику российского законодательства, ну, там да, у людей будут неприятности. Просто интересен другой момент. Мы всячески видим, как в последнее время очень активно действуют украинские спецслужбы на российской территории. Один из кандидатов в президенты Буданов, глава, ну, который в рейтингах фигурирует и обыгрывает во втором туре, если верить рейтингу СОСОС, самого Зеленского, он сегодня тоже сделал заявление и начинает говорить о том, что, смотрите, у россиян проблемы с набором в армию. Но он делает этот вывод как-то очень-очень натянуто, ну, потому что разные выплаты и все, но признает, что в 2025 году перевыполнили план. Да, там 1000 на 3, чем хотели, но перевыполнили план по набору военных. Да. Как, знаете, когда Буданов говорит о проблемах с набором в армию, ну, нам бы их проблемы. Во всяком случае, у нас эта проблема, и сам же Буданов об этом прямо сказал, том, что информационная кампания вокруг мобилизации провальна. Ну, да, у нас есть, конечно, представители нашего политикума, которые заявляют о том, что это все, вот, все эти видосики с ТЦК, это продукт искусственного интеллекта, что российское ИПСО, но тоже факты вещи упрямые. Каждый день что-то да преподносят. Вот как трагедия с этим отцом 2 детей, который там на самокате удирал от полиции, они его, видимо, долбанули автомобилем, и, ну, может быть, ну, поскольку якобы об забор, но забор тут целый, ну, и там явно вот те видеоматериалы, которые появились, там явно искусственного интеллекта там близко нет, а человека нет. И вот неудивительно, что такая работа ТЦК становится сильнейшим деморализующим фактором, который дискредитирует ЗСУ. Ведь в 22 году никто не перебегал на другую сторону улицы, когда видели людей в пикселе. А сейчас да. И сейчас никто не останавливается, когда видят людей в пикселе на трассе. А тогда, ну, стоило поднять руку, там без вариантов. За это спасибо тем, кто запустил вот этот беспредел в ТСК. Но там же сильнейшая полицейская составляющая. То есть обыватель должен быть забит и запуган. Вот и они выполняют в меру сил и возможностей вот свою миссию. Ну, ибо, говорится, одно из правил украинской политики – хорошо напуганный избиратель, вот эквивалентен хорошо накормленному. Ну, так как хорошо накормить украинцев в силу экономического упадка и не получается, ну, пугают изо всех сил и возможностей. Так а кто пойдет на эти выборы, если они продавливают? Потому что, смотрите, многие делают вывод, что это просто тоже... Ну вот опять-таки, помним, как начинался год, я имею в виду политический, переговорный год, помните, Доха, там вот эти первые встречи, и это все привело к тому, что возродился Стамбул. Стамбул ни к чему не привел, кроме гуманитарных вещей, которых там договорились, но которые, давайте откровенно говоря, для которых Стамбул собирать не надо было, чтобы обменять тела и обменять пленных.
И тогда украинская делегация запустила параллельным курсом с переговорами вот эту историю, что прекращение огня. 30, 60, 90 дней. И очень долго в весну, в конец весны это все крутили, вертели, пока им четко, жестко сказали «нет». Сейчас кажется, что нечто подобное у нас возникает опять, что запускается эта утка с планами. Опять мы не знаем, какое соглашение будет в Мар-а-Лаго подписывать и что будет вообще подписывать Зеленский. Мне кажется, что в Мар-а-Лаго он подпишет все. Ну вот все, что предложит Америка. Да, будет ли выполнять, ну, знаете, как это, часики крутятся, а МВ мутится. Вот. Так вот, а выборы вот эти, да, это вот исключительно такая тема, как вот с этим перемирием. И все обсуждают выборы, кто пойдет, кто не пойдет, пойдет ли Зеленский, а вдруг он скажет нет и спутает всем карты, я никуда не иду, а также все, конечно, готовы голосовать за Зеленского. А тут Залужный фотографируется в Доминикане, а Буданов он на передовую съездил, комментирует ситуацию, активизировался. Залужный, Буданов, так а кто еще пойдет? Вот что вы думаете с политтехнологической точки зрения не о форме выборов, а избирательном, кампании, о процессе кампании? Смотрите, во-первых, судя по тому, что начали активно минусовать Залужного, хотя, допустим, вот Бондаренко, мой коллега, считает, что это член команды Зеленского, видимо, подозревают в том, что, как это очень часто бывает в украинской политике, Залужный против Потужного – это нежелательный пасьянс, да, в одни ворота обыграет и может в последний момент пообещать и кинуть. Это очень часто бывает. Но потихоньку начали минусовать. С одной стороны, мы там вброс про Доминикану и, скажем, там помельче, такие отравленные поцелуи. И мы видим Буданова. Буданов тоже, судя по всему, поддержка со стороны американских партнеров и довольно активное перманентное присутствие в медиа, что, согласитесь, аномально для главы спецслужбы. То есть это ни в какие ворота. Ну и более того, там мой однофамилец и там Юсов ездят уже по регионам потихонечку труд с потенциальными группами поддержки. Это элемент подготовки к избирательной кампании. Как минимум, Белецкий. Белецкий может спойлерить как раз Залужного. Вполне допускаю. Понятно, шансов на победу немного, точнее их нет, но для будущей парламентской кампании это надо. И более того, есть еще целый сон, там Порошенко прекрасно понимает, что ему не светит, но допустим, для Зеленского это единственный потенциальный спарринг-партнер, у которого он даже в 2026 году может выиграть. Юлия Владимировна Тимошенко. И для того, чтобы через год потянуть Батькивщину в Верховную Раду, ей надо участвовать в президентских выборах. И того там наберется. Подчеркиваю, к сожалению, эти выборы будут... Так, прошу прощения. Так, у меня, по-моему... Да, бывает такое, дорогие друзья. Так, можем на минуточку прерваться. Да, друзья, я всем батарея села. Технические вещи, конечно, да. Пожалуйста, значит, друзья, я всех призываю подписываться. У нас новость свежая, так сказать, прилетела. Вообще непонятно. Сейчас будем это обсуждать, конечно, и напишите в комментариях. Если Зеленский в Мар-а-Лаго ничего не подпишет, ничего не подпишет, то я не понимаю плотность этих встреч и созвонов и звонков. Кажется, мы выходим на финишную прямую, и это что-то, что он там начал аккуратно забрасывать в медиа, судя по всему, будет что-то важное и ключевое. Почему? Потому что Axios опять, они уже вбросили эту историю, что Россия готова прекратить огонь на время подготовки по референдуму. Да, многие, конечно, критикуют это глобалистское издание Axios о том, что, что это? Но это не такие отбитые глобалисты, это все-таки немножко другого калибра медийщики. Они сообщили только что о том, что завтра Зеленский, Трамп и европейцы некие соберутся на онлайн-встречу для того, чтобы обсудить Украину. Получается, до Мар-а-Лаго, да,
будет, не будет воскресенье, то есть вроде как пишут, что если все будет хорошо, то есть будет или не будет Мар-а-Лаго, этот новогодний корпоратив, будет зависеть исключительно от того, как завтрашняя онлайн-встреча пройдет. А вообще динамика очень примечательная. Смотрите, Умеров сидит там и железной задницей высиживает какие-то условия, торгуются, сторговываются. Зеленский запускает утку 20 пунктов, которые Россия не принимает, и сегодня мы четко слышим официальный ответ от Рябкова по этому поводу. Завтра Трамп опять будет возиться с европейцами и Зеленским в онлайн-режиме. Ну, простите, что будет или не будет встреча послезавтра. Похоже, ее, наверное, завтра будут срывать. Андрей Владимирович, что думаете? Так, не слышно вас, Андрей Владимирович. Отвалился у вас звук. Видите как. Техника на грани фантастики. Звук пропал, поэтому верните назад звук. Я пока напомню всем голосование нашего сегодняшнего эфира. В каком случае Россия пойдет на временное прекращение огня? Референдум о территориях, отставка Зеленского, отвод войск ВСУ из Донбасса или прекращение огня не будет полностью. Проголосуйте, пожалуйста. Андрей Владимирович, как со звуком? Нет, звука нет. От вас, собственно, сигнал не идет, к большому сожалению. Посмотрите, после, так сказать, блэкаута. Сейчас. Вот, пошел звук. Да, обсуждаем вот эту новость, и я прошу сразу прокомментировать. Мы к выборам сейчас вернемся. Выборы, референдум. Меня интересует вот эта плотность встреч. А завтра онлайн, веб-камера завтра. Мне кажется, что все-таки и Мар-а-Лаго состоится, это уже озвучено, это, и, естественно, отмена это уже будет таким душераздирающим форс-мажором. Но в целом это не приведет к прогнозы оптимистов о том, что там до 15 января война остановится. Я пока не вижу для этого ни малейших предпосылок. Что тогда в Мар-а-Лаго произойдет? Посмотрим. Но у меня есть такое ощущение, что Владимира Александровича будут принуждать к примерному поведению. Возможно, даже что-то и подпишут. Иначе бы не звали. Иначе в этом нет смысла. Но как бы предыдущая неделя целиком и полностью указывала на том, что Владимир Александрович настроен на петляние и, по-футбольному выражаясь, тянуть время, насколько это возможно. И это целиком и полностью как бы отвечает интересам большой европейской тройки, которые считают, что надо дотянуть до следующей осени, а там Трампу будет уже не до Европы и не до Украины. Вот. А после осени, скорее всего, и я тут трудно не согласиться, Трамп рискует превратиться в хромую утку. Да, там зрители возражают, что ведь внешняя политика – это прерогатива президента Соединенных Штатов. Да, это так, но не опираясь на Конгресс, материальную основу этой внешней политики вышибают напрочь. А с Конгрессом у Трампа могут нарисоваться очень большие проблемы. Как минимум одну палату он потеряет. Зеленский в этом всем выглядит как... Не хочется, конечно, такие сравнения, потому что всех замучили в России, в Украине, да и в Европе, и в разных других странах украинские колл-центры. Ну, не только украинские, это сейчас как бы такая новая мода, мошенники телефонные, они там звонят, выуживают. Но он выглядит как работник этого колл-центра. Да, почему? Да. Потому что... Поскольку Украина – это страна, где все друг друга обманывают. Потому что он говорит, значит, мы подпишем, но он это преподносит, что это типа гарантии будут какие-то, которые якобы, сегодня тоже прошла эта новость, опять то ли пресса преувеличивает, то ли что, якобы должны проголосовать гарантии безопасности для Украины, говорит Зеленский, в Конгрессе и в Сенате. По поводу
там Линдси Грэма, да, который там старый друг Ермака, он тоже сделал ряд заявлений, что если, мол, не подпишет Россия, то тогда танкеры будем у нее отбирать, в общем. Ну, смотрите, тоже какая-то странная логика у старичка. Ну, он всегда такой был, с причудливыми такими мыслями. Ну, Венесуэла это не Россия. Ну, Конечно. однозначно. То есть... Нет, ну сравнивают сравнимое. И как бы там ни было, но вот, в принципе, в Кремле не возражают против там, современного извода доктрины Монро. То есть, ну, понятно, отношение негативное, но не сильно то и сопротивляются. А если там Трамп будет заниматься западным полушарием, ну, ладно. Смотрите, ну, что здесь, какие гарантии? Э, Ну, гарантии у Южной Кореи, где после перемирия 1953 года, которое вот там же не было полноценного мира, там перемирие, но оно уже сколько, больше 70 лет. Присутствие американских войск, базы ядерного оружия. Это гарантия. Вот, ну, или другой пример я приводил. Южный Вьетнам и Северная Демократическая Республика Вьетнам подписали Парижские соглашения. Киссинджер получил Нобелевскую премию мира. И что? А потом в Конгрессе Соединенных Штатов начались политические игры. Давать, не давать помощь Южному Вьетнаму. И вообще мы ж стратегия вьетнамизации войны, американцы должны сокращать свое участие. Но да, обсуждались до того, что у южновьетнамцев просто не было даже боеприпасов к стрелковому оружию. Ну и чем это все закончилось. А уж какие там соглашения? Конец войны, там все улыбались, да, гарантии, страны взаимно друг друга признают. Северный Вьетнам, Южный Вьетнам, вроде бы мир, счастье, дружба. А все закончилось с танками дедушки Хашимина на улицах Союза. Я все-таки, ну, понятно, что мы трактуем так, как нам пресса пишет. Но вообще очень странный был визит Умерова в ФБР. И понятно, что он там просил договориться Вот. по НАБУ. Тут Миндич выходит и делает главный посыл, что ребята, все не так, как вы думаете. Это как вот в постели застали мужика, он говорит, любимая, это не то, что ты думаешь. Но тем не менее. Это другое. Это другое, да, это не то, о чем ты подумала. Просто, понимаете, есть такое какое-то такое подозрение, но опять-таки это так складываются обстоятельства, что Зеленский на крючке, ну, прям ареста в Соединенных Штатах Америки. Ну вот смотрите, нет, это, конечно, такая фантастика, но давайте просто подумаем. Пленки мы новые не слышали. Нам объяснял глава НАБУ, что, ребята, мы же не какая-то там медиаструктура, да, мы понимаем, что это верхушка айсберга, что там все как бы идет структурировано и по расследованию, по юридическим делам. То есть вполне себе, а тут, смотрите, какой, перед Новым годом, ну, это прям, не знаю, там, калачик, которым поманили. Мар-а-Лаго. Я помню, куча политологов говорили о том, что, вот смотрите, он его принимает в овальном кабинете, а в Мар-а-Лаго ездят, ну, такие уже. Да. Те, кто Орбан, Мелони, то есть тем, у кого у него хорошие личные отношения. То есть, ну, всегда, во всяком правиле бывают исключения. А вот что касается НАБУ, ну, да, там договорняк был. Это совершенно очевидно, это видно невооруженным глазом. Да, как говорится, такой их, видимо, Банковая попросила, не подставляйте нас, когда идут важнейшие международные переговоры, когда решается судьба денег для Украины, а тут вы со своими расследованиями притормозите, пожалуйста, чтобы пока, на время. А что в обмен? А в обмен, ну, мы видим, Магомеда Расулова, Гусарова выпустили, причем там же статья такая, по которой не предполагается какая-то альтернатива содержанию под стражей, 111. Но, тем не менее, представьте себе, прокурор просит о смягчении, о изменении меры пресечения. Судья делает круглые глаза, ну, прокурор, войдите в положение, судья входит в положение. Ну, какой у нас гуманный суд? Ну, видели у нас в гуманных судей, в киевских судах? Нет, но, тем не менее, это состоялось, их выпустили. Ну, опять же, другие подумали, что и нам тоже можно. Вот вы видели с Дудиным,
Ну, понятно, что хотя и Дудин, бывший глава Харьковского СБУ, уже сидит 4-й год, но тем не менее, ну, в Харькове у него были хорошие позиции среди не самых бедных Нет, смотрите, людей. я все-таки Да, я о ну, другом. выпускают, Нет, да. Андрей Владимирович, я о другом. Я о том, что НАБУ не может привлекать к ответственности президента, а другие страны могут. Могут, да. Но Мы не знаем, есть ли расследование у ФБР по помощи, предоставленной Украине. Тут просто внезапно, понимаете, многие такие сигналы об этом говорят, о том, что все не так просто. Даже Хантера Байдена выперли на интервью, и он говорит: ой, Украина, такой рассадник, сын Байдена, который буризма, там вот эти все дела, понимаете? да, рассадник коррупции, Украина рассадник коррупции, но он с удовольствием пользовался как раз плодами этой украинской коррупции. Ведь, ну, я не припомню, чтобы Хантер Байден отказался от тех 100 с лишним тысяч долларов в месяц, которые он получал в буризме. Более миллиона в год. Ну, понятно, что уже когда все, как говорится, прошло, теперь можно и порассуждать. Тут другой сигнал. Тут скорее сигнал в том, что у Зеленского очень большие проблемы как и среди демократов, так в демократическом лагере, так и среди республиканцев. Вот. И это может оказаться очень большой проблемой уже в ближайшем будущем. Что касается ФБР, то ну, ожидали десант здесь к Рождеству, но этого не случилось. Но, судя по всему, информация у ФБР имеется. Ну, понятно, что есть и прикомандированные к НАБУ офицеры ФБР, ну и есть и другие варианты за получение информации. Умеров ходил к Кэшу Паттелю не один. Там, говорят, еще и присутствовал замглавы СБУ Александр Поп, вот, у которого также может похвастаться хорошим отношением со стороны американских партнеров, ему доверяют. Но о чем там велась речь? Но, может, он страховал, чтобы Умеров там что-то не наговорил лишнего. Но Умеров и так, он американский клиент, у него семья там, недвижимость там, то есть ему никуда не деться. Поэтому там сидит плотно и глубоко на крючке. Но, возможно, вот у Мар-а-Лаго что-то выложат на стол какие-то карты, которые до сих пор не задействованы. Так, приходят Но доводить, да, доводить вот до прецедента, как с Нориегой, ну, я до этого не дойду. Значит, Зеленский сообщил, Эксиос пишет, что рассчитывает в воскресенье договориться с Трампом о рамках прекращения войны, включая возможный график, и заявил, что готов вынести этот вопрос на референдум в случае, если Россия согласится на 60 дней прекращения огня. Да. Ну, как вам сказать, интересная, Ну, скажем так, история с этим прекращением огня. мгм. Опять-таки, понятно, что ловушка. Да. А как на референдуме народ не согласится? Ведь референдум такая, знаете, можно нарисовать любой результат. И у нас это же референдум, это любимый инструмент власти для того, чтобы там проманипулировать общественным мнением. Вы помните, как у Кучмы, это было четверть века тому назад, и его в итоге так и не имплементировали. Так может быть и в этот раз. А народ скажет нет. К реальному общественному мнению это может не иметь вообще никакого отношения. Это может иметь такое же отношение к реальному общественному мнению, как те рейтинги, которыми нас сейчас обильно почуют. Что, кстати, это тоже является маркером того, что пахнет выборами. Вот. Но и тогда эта песня хороша, начиная сначала. То есть, ну, как минимум, для того, чтобы потянуть время, эта идея прекрасно подходит. И не важно, что она не стыкуется ни с Конституцией, ни с украинским Так законодательством. она не стыкуется со здравым смыслом. Насколько Да. я понимаю, речь, это пока по состоянию на сейчас, мы еще, может, будем окунаться, нас еще будут окунать в эту тему выборов и референдума. Речь идет о том, что он возьмет 20 пунктов и скажет: Мгм. поддерживаешь, не поддерживаешь. Вот такой вопрос на референдум. А там же, смотрите, там сборная солянка. Ну, в смысле, как Один это? вопрос.
Ну вот как это, понимаете? То есть этот пункт я поддерживаю, этот не поддерживаю. А нужно согласиться или там не согласиться будет совсем условно документом по прекращению войны. А если не так, то а как должен выглядеть референдум по прекращению войны в случае украинской власти? Ну, в случае, на референдум должен выносить один вопрос. Этот вопрос должен быть предельно конкретен. Вот, ну, что касается, допустим, Донбасса, поддерживаете ли вы, что Украина должна. А если на это выносится, поддерживаете ли вы там 20 пунктов мирного плана, это ни о чем. Это уже чистой воды манипуляция. Но результат, еще раз подчеркиваю, результат можно нарисовать такой же, как на опросах. Помните, там, когда стояли молодые люди в 2020 году и проводили якесь опитування. Ну, Ну что, выполнили же, каннабис легализировали. да, а кто там, что там, никто не знает. И поэтому к реальному общественному мнению это имеет такое же отношение, как военный оркестр к симфонической музыке. Действительно, это, конечно, такой какой-то очень интересный момент. И, видите, момент истины, что ли, наступает. Вы скептически относитесь, что до конца года может что-то решиться в сторону мира? Да, да. Я пока не вижу, ну, с одной стороны, э, нет никаких аргументов в пользу того, чтобы Путин прекратил войну вот, в ближайшее время. С другой стороны, это, естественно, не отвечает и интересам и, как говорится, европейцев, ну, слишком и нашего политбомонда. У нас сформировалась целая инфраструктура войны. Это те люди, которые кровно заинтересованы, чтобы оно продолжалось и дальше. И неважно, если там боевые действия будут идти уже где-то на Дарнице, можно рассказывать о том, что победа близка и так далее. Вот. И да, ну надо же смотреть, вот за этим у каждого скрывается свой частный, личный интерес. Ну, когда люди, сидящие в европейском далеко, в безопасном, сытом, пишут там духоподъемные посты там до границ 91 года и там до полной победы над Рашкой, ну, понятно, что там личный интерес, поскольку заканчивается война, прекращается временное убежище, и ну, их попросят те, кто не занялся общественно полезным трудом, не является плательщиком налогов, попросят, как говорится, убираться во своясь. Многим такая комфортная и сытая жизнь зашла. Ну, ввели там 1200 евро пособие. Ну, в Германии в 2 раза меньше, но тем не менее многие такой жизни в Украине не видят. И для них это, естественно, как манна небесная. И это миллионы, миллион. А те, кто поднимает бабло на военных подрядах, на освоении бюджета, ведь таких тоже здесь немало. Посмотрите, как пирожки разлетаются люкс авто вот, в киевских автосалонах. Посмотрите, сколько Киев забит машинами, и там далеко не сиротские автомобили, там не лом из Европы. Очень много таких свежих тачек, там хорошо за 100 тысяч баксов. То есть у кого-то жизнь удалась. Ну, вот у тех же ТЦКшников жизнь удалась. Там как минимум ТЦК в месяц снимает несколько миллионов баксов одно. Вот, ну, что им? Пусть продолжается. И понятно. И люди, крутившиеся вокруг Минича, то есть когда еще так, ну, удастся так подняться, когда в Украину заходили миллиарды долларов, естественно, что-то же и на пальцах оседало. Ну да, у Цукермана в ЖК квартирка стоит 10 миллионов долларов, а другой живет в ЖК возле набережной Тель-Авива. То есть там Да, нормальные люди. там очень крутые цены, даже по мировым меркам. То есть там Э, дом на Грушевского выглядит как бомжатня на фоне вот элитной недвижимости Тель-Авива. Ну и виллу в Герцли, у Минича, там напротив Коломойского, там же тоже э, дешевле 5 миллионов вряд ли что-то встретишь.
В контексте вот этой политической возни, которая закрутилась, очень интересно выглядит Притула, который сегодня сказал, что его атакует Порошенко и русские. Русские извне, Порошенко изнутри. Что за... ну, там действительно, там Чекалкин, который близкий к Порошенко человек, спикер, говорил, что его жена видела, как он черную икру покупает. И, Килограммы. ну, там много, скажем так, минусовок Притула, но он и сам дает повод, если честно. Но, тем не менее, русские и Порошенко. Очень интересная комбинация, как бедного Притула оболгать. Ну, зайдите в карточный офис, там есть же любимый минусовщик офиса президента, ну, известный по позывному Люмпин. Вот. Это же его идея там, связать, то есть Порошенко с русскими, и как бы активно продвигается эта линия. Ну, это лишь о том, что вот если Притула тут подпевает, ну, очевидно, ну, как говорится, он и в теме, и в доле. Судя по всему, знаете, но да, и таких офигительных историй будет дальше и больше, там про черную икру. Но я и говорю, что вот ни у Притулы, ни у того же Стерненко я бы никогда не купил бы подержанный автомобиль, как говорят американцы. Даже вот этот бронированный, на котором Да, Серденко ездит. ну, ну, там, ей-богу, вот, если ты человеку доверяешь, вот в Америке, говорят, я бы у этого человека купил подержанный автомобиль. Но, знаете, особенно после истории со спутником, ну, извините, но, по-моему, все настолько очевидно. Ну, нельзя держать всех за лоху. Ну, а тут просто мальчик, да, хоть в глаза, как говорится, писай, ему все божья роса. Значит, ну, в общем, интересно, как бы события развиваются еще, в общем, этот год не отпускает, знаете, уже все как бы уже выдохнули, все приняли действительность, сейчас BBC там публикует разные ролики о том, как в Москве, да, ну, там, что по ценам, как по Новому году, и они все, как один из ролика, желают мира, желают процветания, и наши, собственно, в Киеве на фоне полутемной вот этой площади Софиевской, без вертепа, это важно, то есть Хануки стоят, а вертеп нельзя ставить в православной стране. Ну, у нас вообще очень интересно, как бы, православие, во Львовской области подрались прихожане возле ПЦУ церкви. Одни говорят, 7-го будем праздновать, другие пришли праздновать. Да. И не пустили 25-го. Ну, такое у нас аутентичное православие с элементами сатанизма. Ну, такой, конечно, идиотизм во многом. Но для того, Ну, чтобы эту духовную ноту ну, это поддержать... просто, знаете, я всегда, это одна из моих относительно нашей действительности, потому что мы рождены, чтобы Кафку сделать былью, но когда снимается памятник, демонтируется памятник Булгакову и ставится рядом в городе спутнике Киева памятник Бабе Яге, вот, ну, я имею в виду, там, дрону, агродрону, которого приспособили для ночных бомбардировок. Ну, Ну, это да, но это о многом говорит, конечно. И вы знаете, да, тут тоже такой момент. Какой должен быть референдум, да, в котором забивают сейчас баки, чтобы изменить курс страны? Потому что Рябков в этом интервью, которое там, ну, как бы комментирует эти события со стороны российской, он же четко говорит, не отступает Россия от русского языка, от церкви, то есть... и я об этом говорю, о том, что, ну, что многие прочитали вот эти все 20 пунктов, я говорю, а где другие пункты? И тут как бы из Москвы. А мы ничего, ни по одному из этих пунктов не отступаем, мы настаиваем. Я думаю, что и не отступят, но, знаете, у нас же держится до последнего. Но то, что 26-й год может стать не только годом больших перемен, но и годом больших потрясений. Главное, чтобы страна окончательно не сломалась. Вот. Это как пить дать. Да, друзья, ну давайте так уж о духовности заговорили. Это просто, ну да, это, конечно, надо слушать, да, в оригинале, но зачитаем. Молитва.
в петербургской секте Зеленского. Но она не петербургская, там собирались с разных регионов России, но тем не менее. Публикуют. Архангел Михаил, апостолы Христовы, все святые, защитите Владимира Зеленского и его команду и всех защитников Украины. Ограждаю дом ваш, Харьков и область, Покровск и район, Сумы и область, Киев и область, Днепр и область, Запорожье и область, Херсон и область, Одесса и область, Курское направление, страну вашу, Украину, в круге молитв моих схороняя от огненного опаления, воровского нападения и всякого зла, страхования. Аминь. Знаете, ну а если серьезно, вы помните, вот на Майдане был поклонный крест, который феменши спилили. Вот, и это было, по-моему, 11 или 12 год. А в 2014 году там вот буквально там и менее, и там и 30 метров нет. Там уже пролилась кровь. Ну, дурной знак, ну, что, знаете, молитвы молитвами, но хотя бы не допускайте святотатства и поругания. Ибо Бог поругаем не бывает, напомню. А знаете, когда у нас кресты со звонец падают, и Клопотенко устраивает кулинарное шоу в Лавре, ну, как-то это очень дурной знак. Поэтому... Ну, это предрассудки все ваши. Это, ну, что вы там... Ну, он в Германии там на шесте танцуют, язык тела молится, ну, языком тела молится. Поэтому мы же стремимся в Европу, понимаете. Правда, порядки, Европа, конечно. да. Ну, у нас как-то получается в Европу через попу. Друзья, подведем итоги нашего вопроса сегодняшнего. В каком случае Россия пойдет на временное прекращение огня? 7% референдум о территориях. 10% отставка Зеленского. 35% отвод войск ВСУ из Донбасса. И 48% считают, что не пойдет. Прекращение огня не будет в принципе. Ну, как я и говорил, большинство не видит, то есть смотрит реально на положение вещей. Пока, ну, я предпосылок для прекращения боевых действий не вижу. Увы, ну, хотелось бы, я очень бы хотел ошибиться. Да, друзья, значит, переходим к вашим вопросам. Начнем с клуба зрителей в телеграм-канале закрытого сообщества. Спасибо, что добавляетесь. Это и поддержка, и такое камерное более общение. Значит, Андрей Владимирович, от некоторых ваших украинских коллег я слышал, что обращение украинцев к московскому царю Алексею Михайловичу о вхождении Украины в состав России было спровоцировано беспределом украинских панов на местах. Может ли эта история повториться после войны, когда в Украине опять начнется гуляй-поле, ну, в кавычках, и два слова? Вполне может. Увы, ну, знаете, мы рискуем столкнуться с тем, что «Свадьба в Малиновке» окажется документальным фильмом. И как раз вот этот беспредел и хаос и разруха может достать так, что к черту готовы будут обратиться. Ну, естественно, люди ищут нормальные условия жизни. И более-менее, чтобы были простые, понятные, соблюдаемые всеми правила этой жизни. То есть, когда этих правил нет, когда вокруг царит тотальный беспредел и бесправие большинства, ну, естественно, тогда готовы не только к Алексею Михайловичу челобитные писать. Так, значит, следующий вопрос. Вот такой. Поэтический даже немного от Василя. Андрей Владимирович, масло съел и день прошел, старшина домой ушел. Какие у Зеленского шансы победить в предстоящих выборах? Или уже чик-чирик кирдык кукусница дембель старику? Бочка пива, водки таз и Зеленского указ. С наступающим Новым годом. Да, взаимно, и Василя с наступающим Новым годом. Но смотрите, первое, какие будут выборы? То есть, тут очень много вводных. Если Владимиру Александровичу дадут порезвиться и дадут возможность реализовать идею выборов в ДИИ,
возможность тысячи избирательных участков в Европе. Естественно, о голосовании на оккупированных территориях и в России речи быть не может. Вот, тем более приедет сюда Сьяр Куршутов, поделится передовым молдовским опытом. И, как я говорил, наша перспектива – это молдавизация выборов. Тогда Зеленский может не то что 73, он может 173% получить. Если же партнеры, американцы, которые явно не видят дальнейших политических перспектив для Зеленского, выставят жесткие условия. В частности, они были против, ну, как до меня долетело, использования вот этих цифровых технологий, голосования в онлайн. Ну, и если исключить эти вводные, дать более-менее конкурентные условия в избирательной кампании, Зеленский тогда проигрывает и Залужному, и Буданову. Понимаете, тут же видите, какая история. Зеленский, он рассчитывает на то, что придет... Выборы в условиях военного положения и без реальной конкуренции. То есть, По его... внимание, с закрытыми границами. Ну, естественно. Это тоже хорошая, это важная деталь. Плюс, да, он же рассчитывает на то, что, ну, опять-таки, Трамп, он придет и скажет: смотри, Трамп, я вот все твои пункты принял, те, которые могу. Те, которые не могу, но мне нужен референдум. Плюс ты там говорил, у меня легитимности нет. Так давай я сейчас и референдум, и выборы в один день вот это сейчас быстро проведем в этих условиях. А Трамп, который, ну, он же как решает вопросы, мы уже наблюдаем за Трампом, да? Он скажет: ну давай. И тогда сейчас вернется Зеленский с Мар-а-Лаги, окрыленный. Трамп дал добро. Вот это все. Русские негодяи не дали нам перемирие 60 дней, но мы все равно как один, вся страна. Короче, он переизбирается. Референдум да-да, нет-нет, да будет свет, понимаете? И как бы это все еще плюс там, ну, полгода, год и все. А Трамп может сказать: давай. И как бы не вникая в эти все подробности, понимаете? Но все равно меня четко вот все-таки сидит вот эта заноза сомнения. Мне кажется, что Кушнер и Витков не просто так в этой истории находятся. Ну, Витков — это же застройщик, нью-йоркский застройщик, это саблезубые люди. Ну, их ввести его как последнего лоха, ну, я не вижу никаких предпосылок для этого. Понятно, и Кушнер, кажется, не пальцем делан. И поэтому так, чтобы Зеленскому дали вот так на одной ножке проскакать и отпетлять в этой ситуации, ну, это маловероятный сценарий. Что тогда будет? Возможно, будет переформатирование коалиции в Верховной Раде, и Рада ведь легитимная. Ну, а там 5 заявлений мажоритарщиков «Слуг народа» и все, и кирдык остатком монобольшинства, да здравствует новая коалиция. А там и новый спикер. Вот. А ведь при внешней поддержке можно все привести к тому, что у нас в Конституции написано. В Конституции у нас парламентско-президентская республика. И посылать в пешеходное эротическое путешествие всяких завхозов с банков, ну, вполне вероятный сценарий. А Зеленский пусть ездит и пожимает руки. Ну, Значит... это буквально, смотрите, это буквально 2-3 недели. Да. Января оно скоро ставит. 2-3 недели, да. Значит, поехали вопросы из сообщества YouTube. Друзья, пока в чат не пишите вопросы, а то улетят. Лена, европейские политики выразили возмущение санкциями США за вводимую в ЕС цензуру. Свобода выражения мнений – основа нашей сильной процветающей демократии. Мы гордимся ею. Мы будем защищать, потому что Европейская комиссия – хранительница наших ценностей, заявила Урсула. Поэтому они вообще не допускают СМИ России и Беларуси к европейскому читателю и зрителю. Ну, к сожалению, вот лицемерие стало такой неотъемлемой чертой европейского политикума. Ну, знаете, вот пример выбора в Румынии. Понятно, Кевин Джорджеску абсолютно не симпатичный мне персонаж. Поклонник Железной гвардии, там, Антонеску и так далее, кондукатор. Не симпатичен, но снесли-то его по беспределу, по сути, знаете, по нарративной составляющей. И хоть одна Б из Брюсселя что-то сказала по поводу того, что это, ну, его же не за нарушение, процедурное нарушение на выборах, а за нарративную составляющую. Ну, не то, а он говорит.
ну, не вписывается он в канон. Ну, поэтому в отношении к вот этому цветущему саду у меня очень критическое отношение. Именно поэтому до сих пор я, как говорится, не подался туда, на Запад в поисках временного убежища, как это сделали некоторые коллеги. Но, увы, но это так. А то, что очень много воровских вещей мы наблюдаем в Европе, это тоже вполне очевидно. Это определенное такое единомыслие, ну, вот как в Германии по отношению к альтернативе для Германии. Ну, Ну да. назвали фашистами. А, Брандмайер, никаких контактов, ничего, но тем не менее, да, пол Германии за него голосует. Значит, скажите, Андрей, представим армию 250 тысяч по соглашению мира. Вопрос. Куда денутся эти 400 тысяч, вернувшихся с войны и службы в Украине? Опишите, пожалуйста, возможный разворот событий. Благодарю, Александр. Всех с наступающим. Ну, Залужный уже предупредил, что пойдут на большую дорогу. Ну, и не все 450 тысяч, но очень многие пустятся во все тяжкие, поскольку после относительно, ну, нескольких лет относительно стабильного материального положения, ведь для многих тех, кто там стал под ружье в 22-м, 23-м, 24-м году, даже ну, вот, там 20-30 тысяч гривен – это те деньги, которые они никогда не получали в своей там, одноэтажной Украине. Ну, люди в райцентрах, в селах – это заоблачные деньги. Что они? Ну, будут сбиваться, группироваться и, естественно, как это было 100 лет тому назад, частные армии, э, феодал, ну и заодно и, как говорится, сведение личных счетов. К сожалению, ничего. Вот, ну, очень часто можно даже выиграть войну, но проиграть мир. Но, судя по всему, у нас и с войной, и с миром у нас не сложилось. Поэтому то, что будет здесь после войны, Карасев меня критиковал за эту фразу, что наслаждайтесь войной, мир будет ужасным. Вот, ну, я от нее не отказываюсь. Это не в плане того, что война – это хорошо, но то, что и после войны небо будет совчинно. Это факт. Мгм. Значит, если вдруг кто-то в России все-таки догадается и публично объявит солдатам ВСУ амнистию, предложит контракт с российской армией, льготы УБД, другие плюшки, как быстро посыпется фронт, как массово бусифицированные украинцы начнут сдаваться в плен, не опасаясь преследования со стороны России, и какое количество бригад из бывших солдат ВСУ пойдет на Киев? Ну, я не думаю, что все пойдет по такому сценарию, поскольку у тех, кто там, ну, на фронте, там, увы, они, мало кто там полагается на гуманизм противника. И реалии войны, они говорят о противоположном, поэтому э, ну, такой сценарий априори маловероятен. Другое дело то, что в результате внутриполитических событий тут нечто подобное может случиться. Но пока у нас армия не является политически субъектной, как, например, в той же Турции на протяжении нескольких десятилетий кемализма. Подождем немного, но то, что армия может сыпаться от бестолковости командования, от его постоянных проколов, скажем так, если не сказать грубее, отношение к людям как к скоту, э, обмана. И, естественно, вот то, что происходит в тылу, это является сильнейшим демотивирующим фактором. Когда люди видят, ну, что они должны платить налог кровью, подставлять головы. Ну, одно дело подставлять голову, защищая родину, батькивщину. Другое дело гибнуть за чьи-то золотые унитазы. Вот с этим люди категорически не согласны. Это является сильнейшим деморализующим фактором, и это ломает армию куда сильнее, чем там обещание этого российского контракта и тому подобное. Значит, Людмила задается очень правильным вопросом. Андрей, скажите, если провести всеукраинский референдум лишь на части территории Украины, это противоречит Конституции, то чем этот референдум, о котором сейчас завел шарманку Зеленский, Подоляк и все вот эти люди, он будет отличаться от референдума 22 и 14 годов? Или это такая, внимание, хитрая
легитимизация референдумов 22 и 14 годов? Нет, я не думаю, что это легитимизация референдума 22 и 2014 годов. Скорее всего, это чисто манипулятивный ход. Ведь понятно другое, то, что если почитать Конституцию и законы Украины, понятно, что этот референдум не передом, ни боком. Но кого это волнует? Главное прокукарекать, ну, чисто, знаете, вот то, за что у нас воюют с Булгаковым. Магическое мышление. То есть жест, заявление сильнее, ну, важнее реальных действий. Ну, то, что этот референдум ломаного гроша не будет стоить, и достоверность его под сомнением, никого не волнует. Константин, вопрос политологический. Добрый вечер, господа. Андрей, по роду своей деятельности вы профессионально изучали и даже были свидетелем взлетов и падений многих политических деятелей разных стран. Согласны ли вы с высказыванием американского сатирика Джона Оливера, которое звучит так: когда клоун переезжает жить во дворец, он не становится королем, дворец превращается в цирк? Да. Ну, это, кстати, и восточная, абсолютно согласен. Более того, я не раз говорил о том, что у нас каждый президент имплементировал свой предыдущий жизненный и профессиональный опыт в своей президентской деятельности. Кучма, кстати, он наиболее, мне кажется, все-таки был реалистичным и адекватным, поскольку все-таки ракетный завод, он предполагает куда большую степень адекватности, чем выступления на корпоративах. Виктор Андреевич Ющенко, то ли бухгалтерия колхоза, то ли пасека. Виктор Федорович, то ли автобаза, то ли зона. Ну, Порошенко концерн, большой концерн Рошен. Вот поэтому Владимир Александрович, ну, принес элементы вот этого стендап-шоу. Ну, конечно, да, есть ощущение такого сюра, цирка. Ну, я абсолютно согласен. Как вы думаете, Петр задает вопрос, в генштабах Украины и России задействуют ИИ в разработках оперативно-стратегических маневров? И как вы в принципе относитесь к потенциальному использованию ИИ в таких сферах? Дело в том, что, судя по всему, нас ждет еще очередной, не только там, ну, понятно, дроны очень многое перевернули вот, в военном деле, но продолжение следует. Дальше мы столкнемся с дронами, с искусственным интеллектом, то, что в фильме, ну, знаком по фильму «Терминатор». «Терминатор 1», «Терминатор 2». Вот, к сожалению, это может оказаться реальностью. Герои дронов, и когда дрон будет сам принимать, дрон с искусственным интеллектом будет сам принимать решение на уничтожение цели. И, с другой стороны, это еще и возможности тотального контроля. Да, увы, вот искусственный интеллект, тем более, что в следующем 26-й год, судя по всему, искусственный интеллект сравнится уже с человеческим мозгом, человеческим разумом. И я думаю, в ближайшие 10 лет как раз вычислительные мощности АИ, искусственного интеллекта, они станут сродни такой новой нефти. Ну, наблюдая, допустим, Соединенные Штаты, там 9 из 10 ведущих технологических компаний, которые занимаются искусственным интеллектом, Китай стремительно развивает производственную базу, 90% редкоземов, двигается там квантовые компьютеры. Знаете, ну, с квантовыми компьютерами это конец традиционной криптографии, коды будут ломаться моментально. А это значит, что-то надо придумывать новое, то есть процесс идет. И вот как раз мы находимся в процессе такой революции искусственного интеллекта, которая отразится не то и как и на финансах, на налогообложении, на контроле за деятельностью человека, и в том числе и имеет прямое непосредственное отношение и к военному искусству. Ну, я не знаю, тут приходят новости параллельно. Сейчас еще один вопрос из сообщества, и можно уже писать в чат трансляции. Значит, в этом Axios материале о Зеленском примечательно, и что очень интересно, Зеленский что говорит?
США предложили Украине гарантии безопасности на 15 лет с возможностью продления. Продлевать будете? Цитата Зеленского. «Я думаю, нам нужно больше 15 лет. И буду считать большим успехом, если Трамп согласится с этим при встрече». Ну, все дело в том, что жаль только жить в эту пору прекрасную, не придется ни мне, ни тебе, да. Это как, понимаете, в чем дело? Это откуда это берется? Это как социализм строили при Союзе, да? Вот это вот наш путь, идем туда, светлому будущему. Ну там хоть что-то делали, понимаете? А тут ни хрена не делают, а... Старая бородатая шутка. Мистер Фикс, у вас есть план? О, да, у меня есть замечательный план. Но, увы, стратегическое долгосрочное планирование не является добродетелью команды Зеленского, и оно не свойственно Владимиру Александровичу. Он, причем ярко выраженный тактик, очень часто успешный, но последствия этих тактических действий, они, как правило, оказываются для нас стратегически провальными. Ну, Добрый вечер. Саша, очень прошу задать этот вопрос гостю. Такой, теоретически, если можно было бы вновь позвать Азарова на пост премьера. Он говорил, что у него есть какие-то люди, чтобы поднять Украину. Вы верите в такой сценарий? Ну, в то, что в реинкарнацию Азарова, честно говоря, нет. Но могу скажу объективно, когда Азаров зашел в Кабмин, ну, по крайней мере, второй раз, перестали теряться бумаги в Кабмине. Вот факт. Говорю, как есть. То, что ему удастся вытащить ситуацию, верится с трудом. Ну, как и в то, что ему удастся вернуться в здание на Грушевском. Оксана, на 20 топовых ВПК компаний США и 10 топ-менеджеров Китай вводит жесткие санкции. Трамп ошибся с продажей оружия для Тайваня. И что будет дальше? Золотой флот отменяется? Ну, я думаю, вот эта и завиральная идея с золотым флотом создать там вот это магнитронные вот эти пушки, там 35 тысяч водоизмещения, но этим страдали в 30-е, 40-е годы. Там, после того, как похерили Вашингтонские соглашения, ограничивающие тоннаж линейных кораблей, все там началась гонка. Ну, Япония построила Ямато, что оно ему и помогло. Колоссальные ресурсы. Ямато, Мусаси, два гигантских суперлинкора были утоплены американской авиацией в 1944-1945 году. Поэтому Тайваня, ну, учитывая то, что Тайвань это Тайвань Semiconductors Company, один крупнейший производитель микрочипов, ну, это стратегически важное для Соединенных Штатов предприятие, но не откажется. Тут вполне очевидный стратегический интерес. И да, будут, в отличие от Украины, Соединенные Штаты готовы будут прямо и непосредственно участвовать. Ну, у Китая, да, есть ядерное оружие. Но у Китая другая ставка – победить без войны. И в многом как раз с помощью дипломатии, чековой книжки, инфильтрация в совместные инфраструктурные проекты. Ну, 83 порта в 53 странах. Китайский капитал. Ну, снимаю шляпу. То, как китайское судостроение развивается, все-таки я видел, что такое военно-морской флот, когда служил. Ну, снимаю шляпу, Китай строит за год больше военных кораблей, чем Европа за десятилетие. И, собственно, китайские судостроительные мощности в военном судостроении уже обогнали американцев. Да, американцы по-прежнему монополисты по атомным авианосцам, но знаете, мир стремительно меняется. Мы только что говорили о том, что искусственный интеллект, дроны, они очень многое поменяют и в военном деле. И боюсь, это станет, ну, не то, что боюсь, предполагаю, что это может стать приговором и для не только традиционной бронетехники, но и для целого ряда военно-морских вооружений. Чат-трансляция, Александр, это важно. Дайте, пожалуйста, информацию, вы или собеседник. Что с Маруничем? Очень переживаю за него, Артем пишет. Ну, по моей информации, несколько месяцев ранее
сидит в Винницком СИЗО. Но у него проблемная ситуация, только, знаете, как политико-правовое решение. То есть, если будет обмен, а так, поскольку у него были бумаги о его сотрудничестве с агентством РИА Новости, собственно, это дало основание для обвинения в Держзраде, до сих пор Дмитрий пребывает в Винницком СИЗО. Ну, вроде бы Ну, жив. живой вроде, да? Да, живой, да. Потому что там разное был период, разное там говорили. Но опять-таки, знаете, Увы, к несчастью для него дело фактовое, там, с бумагами это не намного тяжелее. верьте сразу, потому что я вон на сутки отлучился, и вот такого понаписывали буквально вот на позапрошлой, на прошлой неделе. Поэтому тут люди очень любят, я не могу понять, откуда это берется, но люди очень любят вот это вот повбрасывать и посмотреть, а как что, а как где. Некоторые даже отдельные персонажи сами про себя такое запускают, понимаете? Да. Это такой Ну, какой-то... понимаешь, что в нашей жизни любая информация, кроме некролога, это реклама. Ну, тем не менее, есть просто достаточно, ну как, не по-христиански это. Не по-христиански Ну, я это. же говорю, у нас какое-то христианство с элементами сатанизма. Это точно. Александр, вопрос такой. Какой смысл был снимать 4 бригады с 3 разных мест, чтобы отбить Купянск, на который Россия не претендует после СВО, чтобы терять Гуляй-Поле, Северск и еще не один населенный пункт? Ну, казаться, а не быть. Ну, это вот на Банковой можно там большими буквами выбить. Чисто когда политическая целесообразность доминирует над военной необходимостью. И не только, ну, ведь примеры были и с Покровском, ну, куда пошли резервы, рваться начало на Запорожском, ну, под Гуляйполем. То есть примеров таких хватает. Равно как и с Курской операцией. Ну, важно же было показать, чтобы зашли на территорию агрессора, что мы ему вот покажем, хотя все военные говорили, что ну, максимум там неделя-две и надо было уходить, иначе это обернется горем. Что в итоге и произошло. То есть, Угу. значит, Праве окончили за упокой. И аналогично с Купинском, да, 4 бригады, возможно, их как раз и не хватало и там под Северском, где годами стоял фронт, где была вполне нормальная ситуация, но начал рваться и там. Следующий вопрос из чата. Пользователь «Щучьи щечки». Интересно услышать перед Новым годом воспоминания Андрея про службу на Северном флоте. Были ли казусы или что-нибудь приятное? Что вспоминается прежде всего? Ну да, у нас сегодня последний эфир с вами в 25-м году. Следующий уже будет в новом. Люди хотят Да, какого-то, как это, Александр, эксклюзива. повторите вопрос. У нас связь плавает, к сожалению. Какую-то историю приятную или что-то интересное, казус какой-то с вашей службы на Северном флоте просит пользовательница. Что мне хорошо запомнилось, это как меня гарнизонный патруль гнал там по балке и по гаражам 3 километра. То есть, ну, Так вы видимо, этот, СЗЧшник, нет, ну, в самоволку. самоволки был, ну как же без этого. Вот, ну, такими, знаете, голливудскими трюками, там, прыжки там, с 10-метровой высоты в снег, потом это посреди гаражей, но убежал. Убежал. Вопрос. Бегал я тогда хорошо. Тогда да. Вопрос. Недавно Зеленский говорил, Ну что... что, я просто... Да, Да, есть у нас какие-то проблемы уже возникли, да, с я интернетом. просто хочу сказать о том, что альтернатива была такая, там, оказаться надолго на губе, а там губа в Североморске, это была гауптвахта, гарнизонная гауптвахта, это было страшное место. Туда лучше было не попадать. Живым не сдаваться. Значит, вопрос. Недавно Зеленский говорил, что в президенты смертны все и не вечны. Дескать, после Трампа шансы на НАТО повысятся. Как по-вашему, Трамп следит за такими высказываниями? Ему это интересно? Я думаю, лично Трамп не следит, но ему, я думаю, что
наверняка кто-то из окружения на это обратил внимание, тем более, что накануне Рождества это как-то, ну, конечно, за гранью добра и зла. Ну, в этом плане Владимир Александрович умеет отличиться, отстроиться от остальных. Ну, это точно не осталось незамеченным. Что означают обыски у Пескуна? Интересуется у вас. Привет, Коломойский. Конкретно Коломойскому. Да, заметьте, потому что как-то последние недели две назад у Игоря Валерьевича там развязался язык, он пообещал там шоу, и все ж замерли. Потом бац, как-то присмирел, притих, что не характерно для Игоря Валерьевича, ну, который человек за слово в карман, который не лезет и способен выдавать мемы, там, помните, кофе пить пойдешь с Мустафой. Вот. А тут присмирел. Ну, видимо, вот ярко и наглядно показали, что и тут же покрутить. Поэтому это такой сигнал принят. Лина Вострилова, Андрею Золотареву здоровья и благополучия в новом году. Нам с ним всегда интересно. Спасибо большое, Лина, за добрые слова. И вообще, в принципе, спасибо большое за добрые слова. Вы знаете, конец года обещает быть интересным, хотя мы уже много видели этих дедлайнов, пиков и всего прочего. Что думаете? Ну, что следующий год будет лучше, чем уходящий? Ой, не хочу даже говорить. Боюсь, будет очень тяжелым, жарким во всех смыслах этого слова. Но надеюсь, знаете, готовимся к худшему, надеемся на лучшее. А нашим зрителям мира, добра, здоровья, ну, чтобы вы были живы, здоровы, в исполнении ваших хороших, добрых желаний. Вот, и чтобы все в жизни этой получалось. Друзья, спасибо большое, что мы вместе, что мы в прямых эфирах. Встретимся уже с Андреем Владимировичем в 2026 году. Уверен, будет что обсудить и еще очень и очень долго. Хотя, конечно, под елочку, да, оторвав от сосны иголочку, конечно, хочется загадать, чтобы этот весь ужас у нас закончился. Он-то, конечно, будет в другом выражаться еще очень долго, и эхом будет там добивать, но хотя бы прекратился, да, вот этот кошмар. Ну и спасибо всем большое за то, что поддерживаете, подписываетесь и пишите. Поздравляйте друг друга в чате, пишите в комментариях поздравления гостям, друг другу. Это очень ценно. Все-таки сообщество, которое здесь на канале, в комментариях, которое смотрит регулярно эфиры, это самое важное приобретение этого 25-го года, хоть и по таким достаточно тяжелым поводам. Всем добра и света, с наступающим, обязательно увидимся. До скорого.